Всем привет, с вами Таиса из Канады. Я немножко замерзла, решила выпить чаю и сделать коротенькое видео на тему продолжения темы предыдущему видео, где я рассказывала о миграции в Канаду. И хотела бы сказать буквально в 2 словах более подробнее о том случае, когда я уже покидала страну. И, возможно, что-то еще успею. Значит, хотела рассказать про этот случай в аэропорту и в предисловии начать с того, что это, напомнить о том, что это был достаточно болезненный, долгий процесс. И вот после всех этих мытарств, когда наконец получила approval, то есть когда страна мне дала разрешение на резидентство, получается, как бы остаточный approval нужно было получить уже на территории, в каком-то из аэропортов на территории Канады. Как бы предварительным я вылетала. Мы взяли билеты, уже нас провели родственники, друзья, и вдруг уже я прошла как-то сказать, досмотр вещей, да, правильно на русском, досмотр вещей, и там вот буквально перед зоной duty free была еще одна такая маленький отдел, где был пограничник, и вот он затребовал мне документ, так как сына отец умер, то он затребовал свидетельство о смерти. У меня было с собой, я не знаю почему, но у меня была только копия, а он затребовал оригинал. Сказать, что мне была истерика, ничего не сказать, потому что я была в таком состоянии, что он мне еще так сказал: вы можете лететь, и сын не может. Нет, это же странно как-то. Хотя он правильно сказал. Дело в том, что я так плакала, я так кричала, я так была в таком ужасе, что вот прям не верилось уже, что вообще что-то будет положительное, что я только вспоминаю, открываю глаза, передо мной врач и говорит: вам плохо, вам плохо. Люди, конечно, хорошо ко мне отнеслись. Я вспоминаю моменты, когда ребята шутили, собственно, пограничники говорили вот перед этим моментом: заберите нас в Канаду. И врачи, и другой парень, который сменялся, пограничник, подошел, говорит: может, я вас подвезу домой, вы заберете эту бумагу, но у меня достаточно далеко находится дома. Это уже посадка была практически, поэтому я пропустила. И, собственно говоря, вот такой какой-то был, наверное, у меня срыв. А почему, к чему это рассказываю, этот момент? Потому что я вспоминаю сейчас вот этот период. Я весила тогда 42 килограмма. Меня мать называла паучком на нервной почве. И я вспоминаю, что я бывает вспоминаю эти моменты, все подробности уже не буду рассказывать, но когда люди мне задают вопрос: а почему, некоторые там меня назвали предательница, а почему тебя не тянет на родину, я хотела бы в 2 словах объяснить, что меня не тянет на родину, во-первых, потому что для того, чтобы попасть в Канаду, я прошла ад. И человек, когда он проходит все эти этапы, у него есть достаточно времени для того, чтобы повернуть назад, либо определиться, насколько сильно он хочет быть там, где он хочет быть. Да? Это такой своего рода тест. И второй момент – это когда я буду в следующем видео рассказывать, есть категории людей, несколько, как правило, не хочу обобщать, но так оно получается по факту. Есть люди, которые жили... Я не могу сказать, что люди, которые приехали в Канаду, они жили плохо у себя на родине, но что-то их явно не устраивало. Либо это авантюризм какой-то, конечно, был, как правило, это и финансовая какие-то неудобства, либо все-таки менталитет, что-то они хотели все-таки изменить в своей жизни, что-то было не так. Так вот, все-таки есть такие 2 категории. Это люди, которые жили достаточно успешно в своей стране, может, что-то их там не устраивало. Люди, которые были, скажем так, не совсем соответствовали своей стране. Возможно, они соответствовали, например, образовательно, но они не были настолько востребованы, они немножечко
как это сказать, они, возможно, реагировали слишком близко, брали к сердцу какую-то такую вот местную ментальность, да, их не устраивало, ну и так далее. Но я себя и отнесу к этой второй категории, потому что у меня и высшее образование, у меня есть скиллсы, то есть какие-то и хореографические, да, какие-то навыки, которые, в принципе, в такой стране, как Канада, они оказались достаточно востребованы. Единственный какой момент здесь нужно, конечно, подтверждение квалификации, здесь нужно хотя бы какой-то, я даже не говорю диплом, но хотя бы сертификат обязательно. Здесь отличается немного порядок курса от родины, по крайней мере, от Украины. Я объясню позже, может быть, в другом видео, каким образом. Но во всяком случае, если ты чего-то хочешь, если ты получаешь какое-то образование, ты имеешь ремесло, либо ты, да, обладаешь какими-то знаниями и имеешь подтверждение официальное этому, ты можешь их применить и на этом заработать деньги. В Украине же с этим проблема, говорю сразу. И я думаю, что это не новость во многих сферах. Ну и также ментальность тоже где-то она хороша, конечно, была, но в основном, конечно, возмущение, но бюрократия, которая доходила до каких-то абсурдного беспредела, сватовство и кумовство, безнаказанность некоторых слоев населения, общества или социума, как это сказать, со связями, с какими-то определенной суммой в кармане, да. Вот это все немножко возмущало. Где-то какая-то устроенность, но при этом не должная финансовая составляющая, то есть, скажем так, благодарность, да, от всех трудов. То есть где-то какое-то разочарование. Вот. Ну, в принципе, так. Есть, конечно, полно положительных моментов, можно о них, конечно, говорить тоже, но, собственно говоря, вот хотела что сказать о той категории, к которой я отношусь. Вот. Поэтому, пройдя через все это и получив то, что я хотела, к чему я стремилась, быть рядом с человеком, которым я люблю всем сердцем, которого я отпускала, когда я не знала вообще, увижу ли я его в ближайшее время снова и смогу ли я с ним находиться с очень болезненным, с болью внутри, но тем не менее, я его отпустила, я его не тянула к себе жить, потому что я понимала, что ему будет сложно. Вот. Ну, собственно говоря, любовь к этой стране, любовь к этому человеку и, собственно, некая доля разочарования, к сожалению. Я надеюсь, в стране, в которой я жила, я надеюсь, что в моей стране, на родине, на моей первой родине, все наладится, хотя бы, скажем, улучшится состояние, потому что люди очень умные, человеческий ресурс не ограничен. Вот, поэтому хотелось бы, конечно, чтобы у них был соответствующий уровень жизни. Вот, поэтому меня обратно и не тянет. И, собственно, поэтому такой вот маленький пример. Я, возможно, в следующем видео расскажу более подробно о том, как я проходила собеседование и какие документы собирались, если кому-то вдруг будет интересно, я не знаю. Но хочу сказать, что документов было огромные, две такие, знаете, как коробки, папки. Их тащил мой муж, потому что было очень сложно мне нести. А фотографий порядка 200, я не знаю, там все, там доказательства, нужны были каждого шага. Так все это было серьезно. Вот. Ну, это я могу сказать только по той конкретной иммиграции, типу иммиграции, в котором проходила я. Вот. А по поводу work skills, вот эти вот work visa и так далее, такая миграция, я не мало что знаю, могу в общих чертах рассказать, если кого-то интересует, просто могу подсказать, как эти линки, да, куда можно посмотреть, вот, чтобы прочитать, но, как правило, на английском языке. А английский язык я знала хорошо, разговаривала, владела свободно английским, поэтому с этим у меня проблем не было. Ну так, все. Это то, что я хотела дополнить о своей миграции. Я всем желаю хорошего дня или ночи, не знаю, или вечера, чтобы все у нас с вами было замечательно и положительно. Положительно, замечательно и
чтобы все у нас получалось, что мы хотим в этой жизни. Ну и главное было здоровье. А потому что здоровье имеет значение везде. Включая иммиграцию. Всего вам доброго. До новых